Начинаем новый день вместе с нами. Вы смотрите «Главное утро Республики». Екатерина Винокурова, Иван Луцко. Доброе утро! Сегодня 20 февраля, день недели четверг, и мы начинаем его уже по сложившейся традиции со знакомства со знаменательными датами и событиями, которые произошли в этот день в истории. Итак, малоизвестный день в календаре. Всемирный день социальной справедливости отмечается сегодня. Социальная справедливость – понятие, с которым большинство жителей нашей планеты недостаточно знакомы или не чувствуют ее в повседневной жизни, особенно если говорить о странах с развивающейся экономической системой. Праздник официально провозглашен с целью победить нищету, социальное расслоение, обеспечить равноправие и достойную жизнь для всех категорий населения. А вряд ли есть среди нас люди, которые ни разу не видели «Приключения Тома и Джерри» на экранах. Смотрел? Конечно, любимый мультик в детстве. Да, потому что с тех пор, как вышла первая экранизация этого мультфильма, прошло целых 80 лет. И случилось это именно в этот день, 20 февраля. Да, вот так подумаешь, какой ты старый, да, на самом деле, да? Также сегодня отмечается исторический день в истории кинологической службы криминальной полиции МВД России, которая была также создана в этот день, 20 февраля 1909 года. С тех пор прошло 111 лет, да. Да, 3 отнерки. Интересное число. Опять магия, да? Не менее интересная дата сегодня, да, 20.02.20.20. Как его еще называют, зеркальным, магическим. Поэтому кто верит в астрологию, нумерологию, сегодня может загадывать желания, и пусть они обязательно сбываются. Да, перед тем, как мы озвучим прогноз погоды, хочется сообщить, что сегодня нас ждет в эфире. Ну, во-первых, к нам придут люди, которые расскажут о том, какие проходят лекции по повышению финансовой грамотности населения, где они проходят, какие форматы, какие темы будут подниматься. Также мы в студии ближе к концу нашей программы увидим интересный танец, поговорим с автором кукол. Правильнее так, наверное, сказать. Да, Анна Манько ожидается в нашей студии. Анна Манько будет у нас в студии, которая приехала к нам с Камчатки. Кроме этого, мы поговорим о том, чем занимается Русское географическое общество у нас в республике, какие интересные проекты реализуют и что же с собой скрывает большой географический фестиваль, который пройдет скоро в столице нашей республики. Поэтому готовьте свои вопросы. Наш WhatsApp номер по-прежнему тот же, 8 914 279 2262. Отправляйте вопросы, поздравления, пожелания, все, что хотите, и все, что надо, мы зачитаем. Ну а сейчас знакомимся со свежим прогнозом погоды. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила минус 31, минус 34 градуса. Днем ожидается до минус 21, минус 26 градусов. В Заречных минус 32, минус 36, днем минус 22, минус 26 градусов. В Южных Улусах минус 23, минус 26, днем до минус 15, минус 16 градусов. В Вилюйских Улусах минус 18, минус 20 утром, днем до минус 11, минус 15. А в Нижнеленских минус 25, минус 29 утром, днем минус 22, минус 23 градуса. В Западных минус 16, минус 22 утром, днем до минус 11, минус 14. В Колымаге-Дигирских минус 27, минус 32 утром. Днем ожидается минус 24, местами 29 градусов. В Янских Улусах минус 21, минус 26 утром. Днем минус 17, минус 23 градуса. На северо-западе минус 18, минус 27. Днем ожидается минус 17, минус 27 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила минус 38 градусов. Атмосферное давление 762 миллиметра ртутного столба. Ветер слабый. Днем в городе Якутске ожидается минус 25, минус 27 градусов.
А мы продолжаем наш эфир. Напоминаем, номер нашей студии 8 914 279 22 62. Вот он внизу на ваших экранах для ваших WhatsApp-сообщений. И кроме того, что вы можете туда отправлять свои поздравления, приветы, какие-то новостные события, вы можете еще и получить приз. Как это сделать? Вот такую замечательную книгу мы сегодня разыгрываем. Вот она. Замечательная книжка, я уже пролистала. Сфотографировала там необходимые рецепты. В общем, суть этой книги заключается в том, что здесь 50 рецептов лучших блюд от фуд-блогеров. Это те, которые ведут свои инстаграмы и там публикуют рецепты вкуснейшей еды. Ну, так вот, если вот немного заглянуть внутрь, вот такие замечательные разные блюда. В общем, если путь к сердцу лежит мужчина через желудок, эта книга как раз тем девушкам, которые этот путь протапливают. Значит, какой вопрос мы хотим задать? Сколько экземпляров этой книги было выпущено, то есть вот сзади тираж, и сколько в ней страниц? Вот надо ответить на эти два вопроса в одном сообщении. Надо угадать, потому что книга совершенно новая, буквально вот на днях, вчера-позавчера вышла в тираж. Да, вот толщина приблизительно вот, чтобы какие-то были предположения, да. Издательство «Бичика» издало, сотрудников этого издательства просим не участвовать в викторине, наверняка знают. Да? Вот. Ну, да, кстати, интересно, что в этой книге, по-моему, 5 или 4 блогеров с разных регионов, и один из блогеров — это наша якутянка Ирина Данилова. Ага. Да, Дегтярева, вот, Дегтярева. Ирина Дегтярева, да. прошу прощения. Да, все мы ее прекрасно знаем. Славится она очень интересными, вкусными рецептами. Да. Мы продолжаем наш эфир. Я понимаю, что сегодня все, наверное, население перешло на общение через WhatsApp, но тем не менее, вот буквально на днях мне пришлось написать смс-ку своей подруге. По некоторым причинам у нее не оказалось WhatsApp, поэтому отправила я ей смс-ку и задумалась. Когда же вообще были созданы смс? Но, оказывается, это было 3 декабря 1992 года. 22-летний британский программист Нил Папуорт отправил первое СМС-сообщение. Это было 25 лет назад. Написал его своему начальнику, говорит он, 3 декабря, набирал он на компьютере и написал он смс-ку следующего содержания: «Счастливого Рождества». Тогда, в 1992 году, на смс еще нельзя было отвечать, то есть сервис работал фактически как пейджер. Интересно, что, по словам Нила, в компании в то время очень впечатлились результатом и не могли предполагать, насколько востребованным станут смс. А концепция смс была разработана Фридхильмом Хиллербрандом и Бернаром Гиллербертом в 1984 году. Они предложили передавать данные между телефонами в тот момент, когда ресурсы сети GSM простаивают. Декабрь 92-го принято считать датой мягкого запуска СМС. Поначалу эта технология тестировалась только сотрудниками сотовых операторов и их знакомыми. А спустя год, прежде чем абоненты начали повсеместно отправлять друг другу сообщения с сотовых телефонов через год. Думаю, начальнику Нила было очень приятно получить смс-ку с пожеланием счастливого Рождества, тем более, как выяснилось, это стало первым смс-сообщением в мире. Да, вот такие интересные факты. О интересных фактах, связанных с географией, мы поговорим с гостями в нашей студии. Это Александра Николаевна Петрова, секретарь регионального отделения Русского географического общества у нас в Якутии, и Людмила Аргунова, студент эколога географического отделения Института естественных наук СФУ имени Амосова, активнейший член молодежного клуба РГО. Доброе утро. Доброе утро, девушки. Расскажите нам об исследовательских проектах, которые реализуются в Русском географическом обществе в нашей республике. Наше отделение называется региональное отделение Русского географического общества в Республике Саха-Якутия. Работать активно мы начали с 2013 года, когда вообще произошло вот это возрождение движения нашего Русского географического общества. И занимаемся мы очень много в разных направлениях. То есть это и исследовательские проекты, это и просветительские проекты. Мы много работаем с молодежью, со школьниками.
И выполняем в то же время большие крупные проекты, такие как экспедиции на Новосибирские острова, там, где нашли останки мамонта. Экспедиция «Плавучий университет на реке Лена», это тоже наш проект. И много разных проектов и более не мелкого, а, скажем так, более локального масштаба. Вот, например, интересная экспедиция по следам Сергея Обручева по Индигирке, экспедиция школьников по следам Ричарда Мака в Вилюйском улусе и так далее. Очень интересная экспедиция ленских школьников под предводительством отца Анатолия, это православные храмы при Лене. У нас много открывается отделений, местных отделений. В Мирном открывается вот новое отделение. Активно работает в Булунском районе отделение местное. Там тоже очень много своих экспедиций, со школьниками работы, и выставки проводят, и турмаршруты новые разрабатывают. Ниренгринское отделение очень активное, Аймиконское. Вот. Но я хочу рассказать о нашем, об одном отдельном просветительском проекте, который делаем, фильме, да? Занимаемся именно мы с Людмилой. Это полевая школа Русского географического общества в Республике Саха-Якутия. Мы работаем в Хангаласском улусе, но собираемся расширять географию. То есть вот в этом году мы планируем пойти уже на Амдинский и Татинский. В Хангаласском улусе мы работаем уже 5-й год и занимаемся просветительской работой. То есть мы работаем со школьниками. Мы проводим для них мастер-классы, обучаем их полевым методам исследований, читаем лекции такие научно-популярного плана, то есть чтобы они легко воспринимались школьниками. И в то же время мы ведем свою работу, то есть каждый в своей части проводит научные исследования. И в этом году вот мы сняли фильм, то есть в прошлом году мы сняли фильм. Вот фильм посвящен Первой мировой войне, да? Да. Именно якутянам. Да. Как долго шли съемки? И кто в них Во-первых, принимал? идея фильма возникла еще в 2018 году, то есть во время нашего полевого сезона. Мы снимали тогда фильм об этнографии. То есть общались с местными старожилами, и общаясь с ними, мы поняли, что вот Хангаласский улус, он в этом плане просто уникален, потому что люди там от мала до велика помнят свою историю. То есть буквально каждая семья знает, от кого они произошли. Почти во всех селах восстановлены родословные. То есть спроси у любого человека, он расскажет, что в таком-то веке мой прадед сюда пришел, и звали его так-то, и он родил того-то, и так далее. Да? Они рассказывали нам разные факты, очень интересные, про участие и во Второй мировой войне. И выяснилось, что очень много еще и про Первую мировую помнят. То есть хранится память очень бережно. В каждом селе есть музей свой. Практически все они существуют за счет личных средств. То есть это частные музеи, да? Или библиотеки, или частные музеи. Вот, А когда премьера состоится этого фильма? Премьера состоится завтра на канале НВК. Я прошу всех, кому это интересно, уделить внимание, выделить время, посмотреть, поскольку фильм интересный. Фильм рассказывает об одной странице, которая совсем мало освещена. Мы много знаем о Второй мировой войне, а вот про Первую мировую войну знаем мало, а на самом деле наши земляки воевали и воевали героически. Ну вот кроме таких крупных проектов научно-исследовательских и съемок фильма, вы реализуете географический фестиваль большой. Я помню, я один раз был даже его участником, буквально год тому назад. В этом году, когда он пройдет и что будет в программе? В этом году наш фестиваль пройдет на месяц раньше, ну, чтобы доступность к нему была как можно больше участников с районов. В этом году у нас пройдет с 27 по 29 февраля, буквально уже на следующей неделе, поэтому у нас работа кипит. В этом году также традиционно у нас пройдут такие базовые мероприятия, как научно-практическая конференция по темам географии, климатологии, экологии, краеведения и истории, олимпиады для школьников, студентов. Но, кроме того, если мы начинали организовывать фестиваль, вообще его начали организовывать преподаватели, как правило, да? Потом уже немножко так подстегая студентов к участию в организации, в работе. Это постепенно организация этого мероприятия, она перешла уже полностью на наши плечи. На плечи молодежного клуба РГО, который у нас действует с порядка 2015 года.
и я в него вступила уже в 2016 году. И так у нас, получается, фестиваль организовывался сперва вот для научной молодежи, студенты, аспиранты, которые представляли свои доклады. А потом со временем мы стали уже расширять свою аудиторию и уже организовываем такие научно-популярные квесты, брейн-ринги для того, чтобы ребят привлекать к изучению своей природы, своего родного края, что действительно бывает очень интересно, и к туризму. Вообще вот люди у нас в РГО — это самые открытые люди природы, которые всегда готовы прийти на помощь, на выручку. Вот, и поэтому у нас активной молодежи уже порядка 60 человек в активе. А вот, кстати, как стать членом РГО? Очень просто. Вот. В наш век соцсетей достаточно просто зайти на страницу mk.rgo.ekt. ВКонтакте, в Одноклассниках, в Фейсбуке у нас везде есть свои страницы, написать директ там: «Йоу, привет, я хочу вступить к вам, у вас интересно». И мы с радостью приглашаем этого человека на свои собрания. Сейчас уже достаточно теплая погода, поэтому мы выходим по ходу выходного дня на Табагинский, Кангаласский мыс. Очень классно проводим время и в то же время помогаем реализовывать проекты нашим взрослым членам РГО, и уже перенимаем даже у них немножко не то что опыт организации, уже сами мероприятия. Как бы бывает такое, что человек выгорает, организовывая мероприятия каждый год, изо дня в день одно и то же. И поэтому географический диктант в прошлом году мы организовали полностью сами по республике. Спасибо, девушки. Да, хочется вам пожелать успехов. Работа классная, интересная, и чтобы Русское географическое общество в Якутии дальше также продолжало развиваться, творить добрые, полезные дела в части изучения географии родного края. Да, кстати, вот документальный фильм, о котором мы говорили, его премьера состоится на нашем канале, на НВК Саха, в рамках проекта «Хранители времени» 22 февраля в 11 часов, а вторую серию ожидайте уже 23 февраля в 12 часов на нашем канале. А эфир наш продолжит ролик, который сделан, собственно говоря, вами. Это участники нашего флешмоба «Катюша». Тогда, когда участники коллективов, может быть, общеобразовательных учреждений, поют песню «Катюша». Участников более 10, это главное условие. И отправляйте ролики к нам на почту utro.nvk@mail.ru. А теперь внимание на экран. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем свет, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Вот у нас такие налоговики поют, патриотично настроенные Да, девушки. молодцы. И мальчики. Мы продолжаем. Родные братья 13-летний Валера и 9-летний Артем в силу жизненных обстоятельств остались одни. Они очень нуждаются в семье, любви и доброте. Валера и Артем к нам прибыли в прошлом году. Они братья, любят друг друга, с уважением относятся.
И у них такая связь, если Валера как старший брат что-то скажет Артему как младший, он сразу все четко его поручение выполняет. Тёма сам по себе ласковый, нежный, такой открытый человек, очень-очень такой культурный, можно сказать, всегда предложит свою помощь, чуть что может даже двери открыть, такой галантный сам по себе. В школе они учатся хорошо. Артем в этом году 3 класс закончит, а Валера 7 класс и перейдет в 8 класс. В школе они учатся хорошо, замечаний таких не было. Посещает, старается во все кружки, которые проводятся в школе, в нашем центре, всегда они во всем участвуют. Ну, у них очень любимое занятие, это как всегда, как молодежь сейчас увлекается, это робототехника, компьютерные игры и 3D-ручка. Вот сейчас Валера занимается 3D-ручкой, это его любимое занятие, он это делает очень с удовольствием. Твои увлечения какие? Футбол. 3D-ручка. Будущее свое ты какое видишь? Какие у тебя планы? Футболистом быть. А поступить куда-то, какую-то профессию получить, специальность? Полицейским. Полицейским хочется стать? 9-летний Артем очень любит читать. Еще одно его увлечение – робототехника. Артем посещает кружок с большим интересом и огромным желанием, собирая всевозможные модели роботов. Занятия робототехникой дают мальчику возможность овладеть конструированием, что, несомненно, принесет ему пользу в будущем. В 3 Г я учусь, мне только осталось подтянуть русский чтение. На математике я просто отличник. Думаю, что я буду математик, и математика – это важный самый предмет. Думаю так. И у меня куча еще вопросов есть. Ну, я знаю, там есть же древние там динозавры, есть даже цветок. Мы проходим это, мы безопасность проходим в окружающем мире. И я понял, всей жизни это мне еще много годов и лет еще можно прожить. И нового удивительного узнать. Артем и вправду очень любознательный мальчик. Он проявляет искренний интерес ко всему, что его окружает, и увлекается разными видами творчества. Особенно ему нравится роспись по стеклу. Под чутким руководством педагога центра Софьи Елизаровны Артем учится разрисовывать картины по стеклу, проявляя усидчивость и терпение. У мальчика уже есть несколько своих работ, которые он с удовольствием дарит на память. Валера и Артем очень дружные братья. В силу жизненных обстоятельств они остались одни, но их сильная привязанность друг к другу помогает им адаптироваться в сложившихся обстоятельствах. Артему и Валере нужна такая любящая, заботливая, которая готова всю свою любовь отдать для детей. И им это очень необходимо. Они нуждаются в хорошей, любящей семье. Мы очень надеемся, что Валера и Артем обретут семью. Мы продолжаем наш эфир. Блок крупных премьер 20 февраля отличается разнообразием жанров. На большие экраны выходит семейный многострадальный фильм «Доктор Дулиттл», также биографическая драма «Калашников». Ну а зрители всех возрастов могут сходить на свежую адаптацию «Зова предков». Подробнее знакомимся в нашей рубрике «Еженедельные киноафиши». Я приехал сюда, потому что я хотел быть один. Но затем я встретил Бека.
Смотрите сегодня в кинотеатре «Елена» приключенческую ленту «Зов предков» с Харрисоном Фордом в главной роли. Фильм является новой экранизацией знаменитого одноименного романа Джека Лондона, написанного в 1903 году. Это одно из самых популярных произведений американского писателя. История пса по кличке Бак, которого похитили в Калифорнии и продали золотоискателям на Аляску, не раз рассказывалась кинематографистами разных стран. Нынешний фильм «Зов предков» снял известный во всем мире мультипликатор Крис Сандерс. Его анимационные полнометражные картины пользуются огромной популярностью. Главного героя сыграл Харрисон Форд, а его партнерами стали звезды европейского кинематографа: британец Дэн Стивенс, известный нам по «Красавице и чудовищу», и француз Омар Си. Что скажешь, Бак? А вот пса Бака решено было сделать с помощью современных компьютерных технологий. Его участие в проекте позволило съемочной группе не выезжать на Аляску. Невероятное приключение. 7 лет назад доктор Дулиттл, прославленный врач-ветеринар, живущий в викторианской Англии, потерял свою жену. Теперь он ведет затворнический образ жизни, скрывшись за высокими стенами своего поместья. Экзотические животные из его коллекции – его единственная компания. Но когда неизвестная болезнь становится угрозой для жизни юной королевы, доктору Дулиттлу приходится покинуть свое убежище и отправиться в невероятное путешествие к мифическому острову. Привет, Барри. Привет, ужин. В поисках лекарства для королевы он вступит в схватку с беспощадными врагами, познакомится с дикими существами и будет вынужден проявить недюжинное мужество и смекалку. Удивительное путешествие доктора Дулиттла. Также смотрите сегодня в кинотеатре «Лена» премьеру фильма, приуроченного к столетию со дня рождения создателя всемирно известного автомата. Картина «Калашников» расскажет о сложном пути, который пришлось пройти деревенскому парню-самоучке, чтобы создать легендарное оружие. Уходи, сержант. Михаил Калашников родился в Алтайском крае и был 17-м ребенком в семье. В 1930 году отца семейства признали кулаком и сослали в Томский поселок. Там мальчик и начал интересоваться техникой. Изучал всевозможные устройства и механизмы. Калашников работал на заводе, затем был призван в Красную армию, где получил специальность механика-водителя танка. А в октябре 41-го под Брянском Михаил Тимофеевич был тяжело ранен. В госпитале к Калашникову и пришла идея создать свой образец автоматического оружия. Товарищ генерал, у него талант. Путь к триумфу оружейника был непростым, но сегодня фамилия Калашникова стала символом надежности. Его автомат – самое популярное оружие в мире и уже давно гораздо больше, чем просто оружие. Если вы хотите вот эту книгу с 50 вкусными рецептами от лучших наших различных инстаблогеров под названием «Фудблогеры», то вы должны угадать, сколько тираж этой книги и страниц. Вот специально показываю толщину и вот как она выглядит. Да. На ответы присылайте на наш студийный номер 8 914 279 22 62. Подсказка. К сожалению, да, правильного ответа еще не пришло, но сообщений много. Да. У нас пауза. Доброе 20 утро. февраля на календаре. Всем доброе утро. Удивила, не той фразой начала. Ну, а следующая фраза какая у нас? А следующая фраза: сколько к нам приходит ответов от вас? В общем, приходят варианты такие: 130 страниц, 160 страниц, 55 страниц, значит, 165, 200. Так, ну вот кто-то звонит на наш номер, не надо звонить на него. Так, еще было 50 листов. Нет, на самом деле листов не 165 и не 50. Это вот вам подсказка, да? А сколько? 300. И не столько, да. И по поводу тиража. Тираж, точнее, этой книги не 300 экземпляров, не 1000, гораздо больше. Вот подсказка вам такая. Даже не 3000.
больше. Да, Вот. поэтому дерзайте. Книга действительно очень хорошая, яркая, Да, мне очень аппетитная. Мне Далее, больше понравилось, что вот, да, внутри на картинке. да, пока Иван Петрович разглядывает картинки, мы передаем слово нашим коллегам из информационной службы новостей. В эфире новости, в студии Анастасия Кобызева. Доброе утро. Власти Якутии подключают газовое отопление ветеранам Великой Отечественной войны и вдовам участников войны в удаленных селах республики. Мера социальной поддержки до этого года была недоступна, но с развитием магистральной сети «Сила Сибири» работа в этом направлении началась. Также из госбюджета республики участникам войны и ветеранам тыла выделяются средства на ремонт жилья. Размер помощи достигает до 30 тысяч рублей по Якутии, кроме арктических районов, где сумма может доходить до 50 тысяч рублей. Ужесточить требования к котельным и ТЭС предлагает глава Минприроды России Дмитрий Кобылки. Он поручил ответственным структурам министерства совместно с Росприроднадзором проработать этот вопрос. Речь прежде всего идет о котельных и ТЭС, работающих на угольном топливе, являясь одним из значительных источников загрязнения атмосферного воздуха населенных пунктов. Нынешний технологический уровень таких объектов не соответствует задачам, поставленных в рамках федеральных проектов «Чистый воздух» и внедрение наилучших доступных технологий национального проекта «Экология». Ученые Якутии обсудили программу второго этапа комплексного научного исследования. В нее войдут не только прикладные, но и фундаментальные исследования. Их результаты должны быть востребованы во всех приоритетных направлениях развития республики. Проект охватил все научные учреждения Якутии в сотрудничестве с научными центрами других регионов. Следующим этапом подготовки программы должна стать работа с отраслевыми министерствами и ведомствами, которые в скором времени представят свои заключения об актуальности той или иной темы. Около 200 многоквартирных домов отремонтируют в этом году в Якутии. По указу главы республики Айсена Николаева принят 5-летний план, по которому в регионе должны привести в порядок около 1000 многоквартирных домов. В этом году увеличилось финансирование. На эти цели выделят около 500 миллионов рублей. Напомню, что по итогам прошлого года капитальным ремонтом было охвачено более 160 многоквартирных домов. Наибольший объем работ пришелся на столицу, а также города Нерюнгри и Мирный. Есть в планах поработать в Ленске с Пеледуем, Айхал-Удачный. Нынче мы контрактуемся несколько домов на Бадагай. Мы пойдем в Хандыгу, Алданский улус не забудем. В Якутске подошли к концу строительные работы нового дома культуры и искусства имени Гагарина. Напомню, в 2017 году старое здание ДК было снесено, а на его месте торжественно установлена первая свая. Новый дом культуры и искусства оснащен по последнему слову техники, а также вмещает не только большие площадки для различных экспозиций, но и современный киноконцертный зал на 500 зрителей. Резидентами дома станут жители Гагаринского округа, микрорайона Марха, а также различные социальные организации. Открытие состоится 12 апреля этого года. Площадь здания составляет 5500 квадратных метров полезной площади, 4 этажа, из которых на первом этаже разместится большой гардероб и зона кафе. На втором этаже у нас будет выставочный зал авиации, многофункциональный зал. Третий этаж – это зоны фудкорта и большой киноконцертный зал на 500 мест. Успели сделать в срок. Осталось у нас здесь, в принципе, только пусконаладочные работы, монтаж кресел в киноконцертном зале и светотехники и уборка. К акции «Рингтон Победы», которую инициировал наш телеканал, присоединился глава Алекминского района. Принять участие в челлендже может любой желающий. Для этого нужно установить на своем телефоне в качестве мелодии для звонка одну из песен военных лет. В год 75-летия Великой Победы песни военных лет для нас, жителей огромной страны, особенно близки.
Вчера я получил эстафету «Рингтон Победы» от главы Чоропчигинского улуса Андрея Тимофеевича Наговицына. И в свою очередь хочу передать эстафету «Рингтон Добра» нашему соседу, главе Ленского района Жумарту Жакслыковичу Абельманову, а также главе Аймеконского района, который в следующем году примет эстафету проведения Исеха Аланхо Иннокентию Семеновичу Сивцеву, а также в лице Галины Владимировны Макаревич, заместителя начальника службы по связям с общественностью всей организации «Газпром Трансгаз Томск». Не переключайтесь, впереди еще много актуальной и интересной информации. Спасибо коллегам. Доброе утро. Мы продолжаем. Новый день. У нас в студии гости. Смарт-библиотека совместно с торгово-промышленной палатой запускает проект по финансовой грамотности. Об этом проекте более подробно мы сегодня говорим с Марией Андреевой, директором Центральной библиотечной системы город Якутск, и Ритой Якушевой, руководителем Центра финансовой грамотности Союза торгово-промышленной палаты республики. Доброе утро, уважаемые гости. Доброе утро. Что за проект? Поподробнее давайте о нем поговорим. Да, проект называется «Школа финансовой грамотности для взрослых». И решили мы его сделать на базе библиотеки. Почему? Потому что в библиотеке Smart есть очень классное пространство, где можно проводить лекции такого формата. Вот. И есть все необходимое оборудование. Возможности. И возможности. И самое главное, что любой человек может прийти, посетить эти занятия и бесплатно послушать уроки по финансовой грамотности. И мы их будем проводить регулярно. Вот вы сказали формата именно такого, а вот какого формата? Это зал. Зал оборудованный экраном. Там есть все проекторы, компьютеры, все необходимое. Комфортные места, чтобы расположиться и внимательно слушать. Да. Но будут проводиться лекции, да? От кого эти лекции, кому будет интересно послушать? Вообще, в целом, мы планировали туда приглашать всех желающих, независимо от статуса, скажем так, да. И это в основном взрослые семейные люди, студенты, либо окончившие, либо которые продолжают свое обучение, и предприниматели, потому что школа финансовой грамотности для предпринимателей мы тоже будем проводить. Только она стартанет чуть позже, в марте. А в феврале вот мы решили проводить уроки для горожан. Какие-то консультации со специалистами ожидаются? Конечно. Вот, допустим, первое занятие, которое у нас пройдет уже в эту субботу, там у нас будет специалист, который разбирается, допустим, в налоговых вычетах. Он будет показывать, как работать с сайтами и так далее. Но у нас еще один проект, о котором Мария сейчас расскажет. Да, это онлайн-курсы, да? Да, онлайн-курсы. Тут такую подводку хочется сделать, да, что цель проекта — создать такой некий вот фундамент, чтобы где каждый уже горожанин, житель вообще самостоятельно строил такую свою финансовую независимость. А для этого необходимо постоянное самообразование, а это должно стать все-таки привычкой. И мы вот уже буквально на днях начали снимать эти лекции как онлайн-курсом, то есть отдельно уже снимаем такой онлайн-урок. Будет такая единая платформа со специальной методичкой, которую мы разместим, для начала, по крайней мере, на нашем сайте. И уже далее любые, как мы распределим, разошлем, да, так скажем, по библиотекам республики, где уже любой житель республики сможет получать какие-то новые знания, новые навыки на базе библиотек именно. Поэтому уже первый урок записан, сейчас осталась верстка. А подключение к этим онлайн-курсам через что будет? Нет, это будет, имеется в виду, они будут на платформе, на базе сайта библиотеки нашей. Просто любой желающий может зайти и когда уже посмотреть. можно будет? Когда уже можно будет? Скорее всего, это будет в марте, потому что, да, требуется еще небольшая подготовка. Мы готовим шаблоны, то есть любой житель республики может на сайте библиотеки скачать для себя шаблон личного финансового плана, чтобы вести свой семейный бюджет. Там будут ссылки на статьи в законах Российской Федерации, там будут какие-то специальные ссылки на дополнительные сайты. Допустим, если касается налогов, на сайт налоговый, как зарегистрироваться и так далее. То есть вот все вот эти полезные вещи, которые касаются
касаются финансовой грамотности, да, именно, которые помогут правильно найти ресурс, информационный ресурс, который даст достоверную информацию, потому что их же миллион. Вот мы с Марией, когда обсуждали, пришли к этому проекту. Почему? Потому что, ну, миллион информации, куча информации, но достоверна ли она? Много, да, подкастов сейчас на Ютубе, так вообще повысить свою финансовую грамотность, да. И мы решили сделать такую библиотека-то чем отличается? Это же достоверная информация, проверенная. Поэтому совместно. Да, и еще вот получается, что именно библиотека, это мы хотим приучить людей, чтобы они понимали не только, как прийти книжки взять, да, а вот чтобы они получали знания там. Новые компетенции. Да, новые компетенции, новые навыки, развивались как в личном формате, так и вот у нас первый урок называется «Накопи свой первый миллион». То есть если кому-то удастся накопить с помощью наших уроков свой первый миллион, это же будет супер. Зал имеет в любом случае какую-то ограниченную вместимость. Надо заранее, я так понимаю, записываться, да? Где это можно сделать? Пока нет. Пока нет. Пока не надо записываться, да, просто прийти в смарт-библиотеку Ларионова 12А и посетить первое мероприятие. А дальше уже посмотрим, как вам пойдут. Если что, мы позовем еще одного консультанта, вторая аудитория. Если будет очень много желающих, у нас консультантов, методистов очень много. То есть больше 20 человек. В принципе, все они готовы работать и примут с удовольствием участие. Итак, первый урок финансовой грамотности состоится у нас в эту субботу, 22 февраля, в 14:00 в смарт-библиотеке Ларионова 12А. Желаем удачи вам в этом проекте. Спасибо Надеемся, большое. что спрос будет очень хороший и вторая аудитория понадобится. Спасибо за участие в нашей программе. Отличного дня. Прекрасной вам работы. Сейчас прервемся на короткую паузу и далее мы продолжим наш эфир. Оставайтесь вместе с нами. Добро пожаловать в новый день. Мы продолжаем наш эфир 20 февраля. Знакомимся с прогнозом погоды на сегодняшний день. Сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила минус 31, минус 34 градуса. Днем ожидается минус 21, минус 26 в заречных Улусах, минус 32, минус 36 утром, днем минус 22, минус 26. В южных Улусах минус 23, минус 26 утром, днем минус 15, минус 16 градусов. В Вилюйских Улусах минус 18, минус 20 утром, днем минус 11, минус 15. В Нижнеленских минус 25, минус 29 утром, днем ожидается минус 22, минус 23. В западных Улусах минус 16, минус 22 утром, днем минус 11, минус 14 градусов. В Колымае-Дигирских Улусах минус 27, минус 32 утром, днем минус 24, минус 29. В Янских Улусах минус 21, минус 26 утром, днем минус 17, минус 23 градуса. На северо-западе минус 18, минус 27 утром, днем минус 17, минус 27 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила минус 38 градусов. Атмосферное давление 762 миллиметра ртутного столба. Ветер слабый. Днем в городе Якутске ожидается минус 25, минус 27 градусов. Спасибо, Катя. Мы продолжаем наш эфир. К нам пришли сообщения не только с ответом на вопрос нашей викторины, а вопрос заключался в том, что вот книга у нас, мы показывали, сколько там тираж и сколько страниц этой книги. Пока правильного ответа так и не пришло, даже несмотря на наши интенсивные подсказки. А пока поздравления с праздниками. Поздравляем любимого сына Борисова Александра Владимировича с днем рождения. Желаем всего хорошего, здоровья, успехов в работе. С наилучшими пожеланиями мамы с села Урусу Верхневилюйского Улуса. Далее, дорогая наша мамочка Светлана Алексеевна Никифорова. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, улыбок, радости, чтобы твои внуки, внучата радовали тебя. Мы крепко все тебя любим. Твои дети Аликовы, Тихоновы, Пестряковы, Шадрины, Ивановы, Нинашевы. Вот оперативно успел зачитать еще и поздравления. Да, мы продолжаем. У нас свежий выпуск вакансий на сегодняшний день.
Требуется инженер по землеустройству с опытом работы, необходимо знание программ картографии, зарплата от 35 тысяч рублей. Экспедитор требуется среднее профессиональное образование, высокая работоспособность, зарплата от 40 тысяч рублей. Требуется электромонтер по ремонту и обслуживанию электрооборудования, среднее профессиональное, в том числе начальное профессиональное образование, зарплата от 38 500 рублей. Если вас заинтересовали эти вакансии не только, обращайтесь в Центр занятости населения города Якутска или в фронт-офиса Петра Алексеева, 19/3. И мы продолжаем. У нас замечательная новость из Среднеколымска. Первый на территории арктических улусов Якутии IT-центр на днях открыл свои двери в Среднеколымск. IT-центр рассчитан на 10 рабочих мест. Его открытие – это прежде всего новые возможности для подготовки и обучения местных специалистов в IT-сфере, который в скором времени станет поддержкой многих инициатив и проектов, направленных на развитие IT-отрасли и предпринимательства в Улусе. В целом. Напомним, что за последние 2 года IT-центры были открыты в селах Сунтар, Намцы и поселке Нижний Бестях. Вот такая полезная информация. Мы продолжаем наш эфир. В окружении кукол. Да. Это про себя, что ли? Кукла. Что? Кукла сидит. Вот куклы. Ну вот как бы так. Да, и в окружении нашей гости это Анна Манько, она сотрудница Камчатского центра народного творчества, магистрантка Арктического государственного института культуры и искусства. Обучается у нас здесь в Якутске. Анна, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Анто, Дорова, Ткольчик. Я вас приветствую на языке коренных малочисленных народов Камчатки. Это коряки, и тельмены, и вены. Хотела бы рассказать о своем творчестве. С 2012 года я начала заниматься национальными куклами, а произошло все с создания национального ансамбля ительменского «Кыкша-Ай». Руководитель Елизавета Федоровна Долган. И первую куклу я свою сделала из подручных материалов в подарок, которая потом попала на региональные, краевые выставки. И там заметили мою работу и предложили участвовать на выставке в Москве. Кукла в национальном костюме. Там я познакомилась с участниками, мастерами со всей России и узнала, что есть различные техники, не только скульптурный текстиль, а проще из чулка. Первые мои куклы были, вот, например, вот это. И я стала делать коллекцию кукол из полимерной глины. Последующие мои работы именно вот из полимерной глины. Вот это вот что за головной убор, я так понимаю? Также я занимаюсь не только куклами, но и традиционной национальной одеждой. Вот это, например, корякская шапочка оленевода. Традиционно ее шили из олененка, украшали бисером, бисерными розетками, а также крашеной брусникой, мехом белька, детеныш нерпы. А вот уши не мерзли, вот когда оленевод же? Есть различные шапки. Вот эта шапочка оленевода, нет, она очень теплая, уши закрывает. А также есть малахаи, которые вот здесь завязываются и закрывают уши. Ну, в разных регионах и покрой и был разный. А вот, по-моему, вот здесь вот чешуя рыбы, да? Рыбья кожа. Да, Рыбья кожа, да. Вот здесь я показываю, это ительменская кукла и в ительменской парке из рыбьей кожи. Но это больше образ. На самом деле ительмены носили только обувь из рыбьей кожи в сухой мороз или летом. Зимой сухой мороз, так чтобы она не намокала, иначе она расползалась, поэтому они имели всегда запасную пару. А сколько примерно вот времени тратите на создание куклы, ну, среднего размера, да? Все куклы по-разному. Если это большая проработка, вот из последних кукол у меня ушло более полугода. Это реконструкция ительменской парки по описанию Стеллера Крашенинка в середине 18 века. Вторая экспедиция Беринга на Камчатку. До наших дней не дошел этот образ, поэтому вот мне хотелось посмотреть и рассказать людям, как же выглядели ительмены. А чем вдохновляетесь? Вот, например, показано. Вдохновляюсь тем, я работаю в Камчатском центре народного творчества, отдел сохранения нематериально-культурного наследия под руководством Марины Евгении Беляевой, которая с нашим сотрудником Василием Гумняком выезжает в фольклорные экспедиции.
при финансовой поддержке правительства Камчатского края. Выезжают в отделенные поселки севера, где еще осталось традиционное бытование культуры. Они работают с информантами, привозят аудио-видеоматериалы, фотоматериалы, также берут мастер-классы у мастеров. И на основе этих данных мне очень интересно узнавать культуру своего народа и также коренных других народов и рассказывать об этом людям. Поэтому я стараюсь в своих куклах показать именно традиционную, аутентичный костюм и различия корякского, итальянского и венского костюма. А вот сейчас эти куклы можно увидеть на выставке. Где она проходит и какое там разнообразие кукол? Сейчас выставка проходит в Национальной библиотеке имени Пушкина до 26 февраля. Здесь представлена часть этой коллекции, а там представлены также коряки, итальмены, ивены, чукчи. Вот здесь я бы хотела показать, основа это традиционная куколка, безликая, потому что считалось, что через глаза могли войти злые духи, которые могли потом причинить вред. А в своих куклах вот я использую уже именно образ этноса, да, коренных жителей, и показать открытость, какие красивые люди, добрые, и также и познакомить с особенностями традиционной одежды. Да, это все очень чувствуется, передается. А Анна является у нас студенткой АГИКИ, да? Да, и я являюсь магистрантом первого курса народно-художественной культуры. В институте открылось новое направление, это культурные креативные индустрии Арктики. Поэтому я поступила в Арктический государственный институт культуры и искусств. Так как мое направление декоративно-прикладное творчество, мы работаем с мастерами, с выставками, фестивали, также вот с народными промыслами. И вот сейчас это новое направление, которое интересно и перспективное. Ну, я так понимаю, что у нас Анна не только умеет и куклы хорошо делать, но еще умеет хорошо танцевать, и она нам подготовила сюрприз в виде Талантливый танца. человек, талантлив во всем. Да, поэтому предлагаем нашу студию в виде сцены. Пожалуйста. Hey,
Да, благодарим Анну за выступление. Хочется напомнить, что мы вот разыгрывали эту книгу, но, к глубокому сожалению, правильного ответа так и не пришло. И мы договорились с Катериной, что завтра в эфире мы продолжим розыгрыш вот этой книги. И уже есть целые сутки подготовиться. Какой тираж и какое количество страниц. Правильно ответивший получит эту книгу в подарок. Ну а далее встречайте наших коллег из якутского блока. Мы с вами увидимся завтра. Пока-пока.